Так, ну что, друзья мои, всем привет. Рад приветствовать всех на канале Retrosound. Неизменно меня зовут Сергей, владелец канала, так сказать, и одноименного телеграм-канала, где мы собираемся, общаемся и скидываем всякую дичь и не только. В общем, друзья, с некоторых пор, вы знаете, появилась у меня радиотехника S-90, да еще и зеркалки, да еще и в неплохом состоянии. Да и еще и доработаны, как оказалось, виброизоляция. Много из вас, ребят, написали и сказали свое мнение по поводу того, что, судя из АЧХ, который на последнем видео, акустика явно дорабатывалась. И явно дорабатывался СЧ-диапазон. Напомню, кто не видел предыдущую серию, СЧ-динамики мне так и не удалось открыть. Ну, вы же понимаете, это вопрос всего лишь желание. Без проблем откроем, размочим, отмочим. Короче, они приклеены все на 88 клей, все динамики. Через резиновые, так сказать, через резиновые колечки. Но все это дело задемпфировано, все это заклеено, как говорится, на века. Все-таки кое-какие вопросы остались по акустике. Ну, скажу вам честно, друзья, и это мое мнение, и хоть вы меня тут и вдоль и поперек. Это, как сказать, это мое мнение. Мне, как она звучит, нравится. И, в общем-то, всегда нравилось, как звучала акустика S-90. Конечно же, исправная, конечно же, когда у нее все на месте, она не ушатана после клубов, там, вы знаете, нашу молодость, нашу, вашу, и вы знаете прекрасно, о чем я говорю. Когда хозяйская S-90, в общем-то, звучит, то она неплохо, ребят. Ну, давайте так, давайте смотреть правде в глаза. За те деньги, которые она сейчас стоит, что ты возьмешь? Есть, конечно, там какие-то полочники, можно взять немецкие, там, так сказать, на вторичном рынке, на секонд-хенде Германии и так далее. А в общем, то, как она дубасит, в общем-то, акустика, по большому счету, я считаю, что она все-таки жанровая, конечно. То есть она упорный у нее такой, на клубешник, на ракешник. Ну, такое, чисто на мясо какое-то. Хотя я слушаю ее третий день. Друзья, не кривя душой, получаю удовольствие, как обычно. Да, вы скажете, да ты, бляха, ты ничего там, как один там писал, как же он писал, интересно. Слаще морковки ничего не пробовал, вот эти все, знаете, вот эти приколы, заебоны вот эти аудиофилов. Короче, друзья, мне нравится, я слушаю. Я знаю, что многим она нравится в том числе. Кому не нравится, это же дело такое, друзья, тут же никто никому ничего не навязывает. Тут, так сказать, маемо шо маемо, пацаны. В общем-то, вот так, как есть, так и есть. Сейчас подборочку, я же наконец-то хочу ее записать на рекордере, потому что мы ее не писали, полноценно не слушали. Я тут только слушаю, с вами делюсь, а вы такие, да, конечно, а мы-то ни хера не слышали. Хотя, как обычно, и вы скажете, вы останетесь правы в основном своем, так сказать, в основной своей массе в том, что передать характер и качество звучания через YouTube, через усилитель, через тракт, возможно, не очень. Друзья, как обычно, мы все прекрасно понимаем, что общую картину, то есть звучанием, понять можно. И вполне даже, я же слушаю то, что я записываю, я же, конечно же, переслушиваю на разных наушниках. У меня мониторные наушники, господи, затроил. Кос Спорта Pro, я им пользуюсь давно, постоянно, как бы. Мне нравятся они, мне не заходят, и я ими пользуюсь. Довольно идентично передают характер звучания, и примерно на записи то, что получается и вживую. Поэтому там разница, конечно же, есть, но она не колоссальная, скажем так. Вот. И, собственно, давайте так. Несколько треков, как обычно. Хочу начать подборочку с прекрасного трека, так сказать, трека нашей молодости, кто знает. Так сказать, вы поймете, о ком я говорю, о чем я говорю. Мне всегда он нравился такой душевный, под гитарку, под акустику. В общем-то, усилитель Kenwood K5090 в режиме Direct, никаких темброблоков. Кстати, эта акустика не требует, так сказать, тембральную никакую коррекцию, никакую. А вот она звучит в Директе лучше всего. Я пробовал и в лоуднесе, и чуть высоких добавлял, низких не трогал, чуть низких добавлял по-разному. Вот ничего она не требует. Давайте так, это не в последнюю очередь огромный плюс, конечно же, усилителю. Усилок, друзья, не повторюсь повторять. Kenwood K90, если попадется, друзья, берите смело. Всеядные, то есть хавает вообще все подряд и работает превосходно. Так что не промажете. В общем-то, поехали. Не будем долго балаболить, и так уже рассказывал.
how you feel more than words is all you have to do to make it real. Then you wouldn't have to say that you love me, 'cause I'd already know. What would you do if my heart was torn in two? More than words to show you feel that your love for me is real. What would you say if I took those words away? Then you couldn't make things new just by saying I love you. More than words. Now that I've tried to talk to you and make you understand, all you have to do is close your eyes and just reach out your hands and touch me. Hold me close, don't ever let me go.
Decided that he would make him a man. Oh, will these bones gonna rise again? He took a handful of mud and a handful of sand. Oh, will these bones gonna rise again? Then he decided he would make him a woman too. Oh, these bones gonna rise again. He didn't hardly know just what he wanted to do. Oh, will these bones gonna rise again? So he took him a rib from old Adam's side. Oh, will these bones gonna rise again? He took a handful of mud and a handful of sand. Oh, will these bones gonna rise again? Then he decided he would make him a woman too. Oh, will these bones gonna rise again? He didn't hardly know just what he wanted to do. Oh, will these bones gonna rise again? So he took him a rib from old Adam's side. Oh, will these bones gonna rise again?
Ну что, друзья мои, вот такой примерно получился ролик, небольшая подборочка. Да, понимаю, нету тяжелого рока, как обычно вы просите и так далее. Ну, ребят, общий характер вы поймете в любом случае. Так что я считаю, их не стоит списывать, так сказать, со счетов из 90-е. Тем более, если не в хорошем состоянии, друзья. Но это всегда инвестиция, так сказать, в будущее. Можно их брать пачками, они всегда вылетают, как горячие пирожки. Я ими, не то что торговал, это слишком грубо сказано. Мне они попадались очень много раз. Я их продавал всегда быстро, нормально. То есть, ну и, конечно, не надо за них там
крутить, вертеть огромные бабки, то есть какую-то свою там 1000 гривен прилепил за то, что ты с ними позанимался, там это, ну это грубо говоря. И всегда эта акустика в цене, всегда. Там ребята писали и по 200 евро где-то там они продаются, там вообще не, ну, не проблема. Я вам скажу так, с годами они будут только дороже, это 100%. Поэтому, да, то, что я хотел от них, то я получил, явно доработанные сочи динамики, явно доработаны. Поэтому в любом случае будет скрытие сочи, так сказать, сочи динамики, и ВЧ посмотрим. Потому что ВЧ на АЧХ показали немножко разные АЧХ, разные графики. Ну, буду пробовать менять, ну, короче, со временем. Друзья, сейчас просто слушаю, получаю удовольствие, наслаждаюсь. Чего и вам желаю, друзья, не гонитесь, кажется, научитесь получать удовольствие от простого. Не надо гнаться за... Не, надо, конечно, надо стремиться к лучшему, но не стоит, так сказать, пренебрегать обычными вещами, которые очень простые и приносят массу удовольствия за небольшие деньги, скажем так. Друзья, всем мира, всем добра. Как всегда, с вами Сергей, Retrosound. Все, друзья, всем пока.